Протягом життя кожна людина постійно робить вибір, в який вкрай важливо не помилитися. Саме по собі життя являє собою досить плавний процес, де кожен вибір, який стає перед людиною, задає темп і визначає подальший розвиток життя на телеканалі. Самаль програма Мій вибір і я її ведуча Марина Мовчан. Герой нашого наступного випуску Євген зробив свій правильний вибір. Здравствуйте, Евгений. Здравствуйте, Марина. Я очень рада, что ты пришел к нам на передачу. Давай с тобой знакомиться. Расскажи нам немного о себе и чем ты занимаешься. Мне 21 год. Я родился в городе Новомосковск. Сейчас на данный момент проживаю в поселку Мелиоративном. Там же и закончил школу 11 классов. После школы пошел учиться в профтехучилище номер 2 в Днепропетровске на слесаре. Также работаю сейчас на Интерпайпе, заводе Нового Московского, связать с лесом работ. А помимо работы, чем ты еще занимаешься? Есть, наверное, какое-то любимое хобби? Хобби у меня стрит-воркаут, если вы знаете уже. А откуда ты узнал, что есть такое движение? У нас не только в городе, но, наверное, на по всей Украине и даже не Украине. Откуда ты узнал об этом движении? Ну мы раньше в детстве занимались на турниках, на брусьях, но мы еще не знали, как оно называется, то есть еще до интернета, когда он только интернет появился, у меня был такой маленький телефончик, только-только был это интернетик, мы же занимались, занимались, потом бац, я написал в ютубе там трюки на турнику, мы смотрели с, с друзьями. Давай попробуем. Мы так тренировались, получалось некоторые элементы. У нас еще такая была, вот эта игра, заказного. То есть ну, один мальчик делает элементы, а второй должен или повторить, или сделать лучше. Вот так у нас было. А почему тебя заинтересовал этот спорт? Есть же разные виды. Почему именно стритворкаут? Ну он популярный среди молодежи. И... А ты можешь нам поподробнее рассказать, что подразумевает сам стрит-воркаут, что это за упражнения, какие есть там занятия разные. Стрит-воркаут подразумевает, ну, там много направлений, есть фристайл, есть батлы, есть стрит-лифтинг. Вот, вот, например, вот, стрит-лифтинг это соревнование такое, подтягивание с максимальным весом на один раз mm -hmm. на турнику и на брусьях. Потом высчитывается коэффициент и вес плюс сколько раз сделал, и там высчитываются баллы. А как проходят батлы? Батлы проходят, вот, собирается 12 участников. Каждому участнику дается по 30 секунд. То есть за 30 секунд он должен показать то, что он умеет. И через 30 секунд показывают второй участник. Сидит трое судей. После заканчивание батла они разворачиваются спинами к судьям и судьи уже руками показывают на победителя mm -hmm. то есть вот так вот mm -hmm. а в фристайл фристайл дается участнику 3 минуты и за 3 минуты он должен показать все что он умеет то есть там есть категории как судьи выбирают победителя это сила статика и хари этот ты, как ты себя подаешь подаешь да то есть там может быть какая-то сценка то есть вот таким вот образом а ты сам из этих трех видов в каком-то участвовал принимал уже участие да в батлах и в фристайле участвовал а сложнее всего в каком было виде принимать участие ну, скорее всего, во фристайле. А расскажи, где ты еще принимал участие именно не только, может, по Украине, может, где-то еще бывал или просто где-то в области? У меня есть команда Bar Stars, мы с ними ездили, если вы знаете, в всеукраинский тур Кожен Суперможен. Нас пригласили с ними по концерту по всей Украине, они ездили, и мы с ними ездили и выступали, так сказать, поддерживали здоровый образ жизни, показывали пример. Ты когда ездил на разные соревнования, ты видел, наверное, многих соперников? Чувствовалась ли какая-то там неловкость, либо ты понимал, что вот они лучше, и хотел бы взять каких-то с них пример и научиться чему-то новому? Ну да. К примеру, есть, да, лучше, но есть к чему идти, есть к чему стремиться. Надо стараться. Есть ли у тебя какой-то кумир? Много сейчас людей, которые занимаются стрит-воркаутом, есть ли люди, которых ты смотришь на них и берешь у них какой-то пример и думаешь, я тоже так смогу, несмотря ни на что. Ну, кумиров таких, как бы, и нету. Но есть пример. Пример это человек из Новомосковска. Он у вас тут был в программе Виталий Кожушка. То есть это да, это спортивный парень, умный он поддерживает молодежь, ее развивает. Да, я хочу стать как он. Занимаясь стрит ты я так понимаю, что есть какие-то, наверное, тренеры у тебя, либо ты просто сам тренируешься со своей командой? Нет, я самоучка, мы самоучка. То есть мы тоже, опять же, смотрели видео в Ютубе, какие-то элементы свои придумывали и какие-то брали с каких-то там команд. А где приходят зачастую тренировки? На площадке возле самолета в Новомосковске за АТБ. А занятие стрит он подразумевает не только, наверное, спортивные какие-то площадки, там можно любое место. Да, определенном... стрит это где хочешь, на... Ой, на чем угодно, где хочешь и как хочешь. Ты говорил, что твоя команда называется Бар Старс. Скажи, да, Bar почему именно такое название? Бар Старс. Ну, есть было название много команд барстаж. Ну, как звезды, звезды. Как-то так ярко. Больше нравится такое, ну, да? да вот так и называлось. Барстаж. А сколько у вас человек в команде? Четверо. И все вместе также команды, да, вот это ездите на разные мероприятия, да. А были ли какие-то награды за это все? Тоже, я думаю, и грамоты должны быть, какие-то медали. У вас уже есть какие-то достижения? Нет, пока что нет именно достижений. Но именно вот в командных мы не участвовали. Мы мы вот летом вот будем собираться ездить по разным школам, по селам, то есть на разные мероприятия, показывать мастер-классы, показывать пример детям. А сейчас, Евгений, предлагаю сделать небольшую паузу и посмотреть сюжет, который приготовили мои коллеги. Хорошо. Исть нашей программы програми – сором'язливий, скромний та спокійний хлопець Євген. До речи, таким він был и у дитинстві. Мабуть, як і всі юнаки, полюбляв грати у футбол. Маленький Євген завжди переймався, що він невеликого зросту та не такий, як усі його однолітки. Тож одного разу хлопець вирішив доказати собі, що здатен на більше. Подорослішавши, він дізнався, що існує такий спортивний напрямок, як стріт воркаут і вирішив, чому б не спробувати. Хлопця це дуже зацікавило, тож він почав займатися цим видом спорту. Юнак веде здоровий та активний спосіб життя. Найбільше хлопець цінує в людях чесність, вірність і відкритість та вже мріє про свою власну родину. Зараз Євген працює з люсером, збиральних робіт на заводі, та своє улюблене заняття не залишає ні на мить, присвячує йому весь свій вільний час. Говорить, саме стріт воркаут додав йому впевненості в собі. Окрем того, хлопец познакомился с новыми друзьями. Усим, божая активно идти до своей цели, и вести здоровый способ жизни. Ты вот говорил нам, что ты ездил на разные соревнования. Да. А помимо соревнований, чем ты еще занимался в детстве? В детстве я был очень спортивным мальчиком. Я любил играть в футбол. Я 7 лет проходил на футбол у себя на поселку. После этого я пошел на греко-римскую борьбу. После борьбы я играл в теннис. Очень любил играть в теннис. Женя, я хочу сказать, что в детстве ты был довольно-таки спортивным мальчиком, и это уже даже услышали наши телезрители. Но я хотела бы вернуться к твоему любимому занятию стрит-воркауту. Расскажи, какие э, тренировки они были, или даже что тебе больше всего нравилось в твоих тренировках? В тренировках моих нравилось. После окончания тренировки это боль в мышцах. Это такой кайф. Когда ты занимаешься, занимаешься, и тут, бац, конец, у тебя Все тело печетать, ты йдеш вот такой вот домой вот, вялый, такой, ну ты счастлив. Ты потренировался, ты встал на одну ступеньку выше. То есть вот так. А было ли тяжело с самого начала начинать только эти тренировки? Була ли там, допустим, какая-то такая боль? Либо ты говоришь вялость, вот допустим. Было ли изначально такое? Ну, на начинать всегда тяжело, но главное начать. Главное поставить цель и, и, и идти к ней. Вот это верно. А скажи, какое упражнение тебе давалось труднее всего? Труднее всего, мне кажется, это стойка на руках. Mm. То есть это ты должен стоять на, на руках и балансировать свое тело кистями. Вот, это ты говоришь, очень сложно. Ты говоришь о том, что нужно балансировать тело. А нужна ли какая-то специальная диета для того, чтобы держать себя и в форме также и, допустим, даже для той же самой планки. Это все-таки ты держишь себя на руках? В диету диету. Ну, у меня такой, как бы и не нема, но я стараюсь кушать все вареное. То есть вареное там, в вареной еде там остается много белков полезных этих углеводов. А когда жарено, оно все сжиг, сжигается. То есть главное кушать вареное. А есть ли у тебя какое-то любимое упражнение, самое любимое такое вот в твоем стрит -воркауте? Да, он называется «Горизонт». Я думаю, нашему телезрителю было бы интересно посмотреть на твое самое любимое упражнение. Не могут бы ты его нам как-то продемонстрировать? Продемонстрирую. Ну что ж, действительно такое упражнение ты нам показала. Я думаю, не каждому дано по силу это сделать. К этому, этому еще нужно учиться, да. Жаня. А наша передача подошла к концу. Что бы ты мог пожелать нашим телезрителям? Уважаемые телезрители, а также молодежь, у вас есть два выбора: или пить и курить, или одуматься и заняться спортом, вести правильный образ жизни. Здоровый образ жизни способствует здоровой и полноценной семье. Я также хочу пожелать начинающим молодежи, которые хотят заниматься спортом, никогда не сдавайтесь, поставите цель, идите к ней, у вас все получится. Женя, спасибо за такой действительно правильный и верный совет нашим молодежи, в первую очередь даже молодежи, и также начинающим спортсменам. Я думаю, они прислушаются к тебе. А я хочу тебе сказать спасибо большое, что пришел ко мне на передачу, рассказал о себе, о своем э, любимом занятии, как стрит-воркаут. Я желаю тебе не останавливаться на достигнутом и всегда идти к правильной цели. И хочу еще тебе сказать, что ты все-таки сделал свой правильный выбор в жизни. Спасибо большое. Людині садилося постійно вибирати на шляху її життя. Вибір цей далеко не завжди простий. Є більш-менш важливі речі, але до кожного такого вибору потрібно підходити відповідально. На цьому наша програма завершується з вами. Була Марина Мовчан. До скорих зустрічей на телеканалі Самар.